Україна і Білорусь розмежували кордон. Перший межовий знак урочисто встановили сьогодні у Чернігівській області зовнішньополітичні відомства двох країн. Роботи з демаркації здійснюються на бюджетні кошти двох країн. Лінії позначення держкордону планують провести приблизно за п'ять років. Ви знаєте, када Ніграніси, то більше спору виникає. Границя демаркированная граница имеет прежде всего большое народно-хозяйственное значение, потому что фермеры с двух сторон, предприятия, они будут знать четко, где проходит та межа, на которой они осуществляют хозяйственную деятельность. Поэтому я уверен, что демаркация, она еще сблизит наши народы. Наследство нашим потомкам мы должны оставить Государство с четко обозначенными границами, с границами, которые были бы границами мира и дружбы. И сегодняшняя, сегодняшняя церемония ⁇ это знак того, что мы, скажем, встроили очередной камешек, фундамент нашей украинской-белорусской дружбы.